Жили-были в одной из союзных республик 3 закадычных друга, и была у них привычка встречать Новый год вместе. Пока однажды не обнаружилось, что за минувший год все трое обзавелись девушками. Было им тогда лет по 20, а в этом возрасте шанс развести подругу на праздничный секс ценится куда выше мужской дружбы. Поэтому постановили новогоднюю ночь провести врозь, но первого утром непременно встретиться и доложить об успехах. Двое встретились, доложили, а вот третий, Абай, подзадержался. Но вообще-то русский парень, но имел неосторожность отпустить маленькую квадратную бородку и стал жутко похож на памятник народному поэту Абаю Кунанбаеву. А бородку он потом сбрил, но прозвище уже не отлепилось. Абай появился с опозданием часа на 3, выглядел как-то странно. Двигался в раскоряку, словно только что проскакал 100 верст на неоседланной лошади. Шея свернута на бок, взгляд расфокусирован. После бутылки портвейна он кое-как пришел в себя и смог рассказать, что с ним случилось. «Парни», — сказал Абай, — «ну, вы мою Вальку знаете. Папаша ментовский полковник, воспитана в строгости, и в этом году, говорит, никакого секса. А в следующем, спрашиваю? Ну, а в следующем так и быть, согласна. Ну, а я такой случай упустить, конечно, не мог. Предки ее ушли праздновать к знакомым, и я тут же явился. До 12 мы сидели культурно, голубой огонек смотрели, а только пробили куранты, я сразу на нее. Обещала, мол, выполняй, Новый год. А она и сама уже еле терпит. Как обнялись, как будто молния пролетела. Лифчик направо, трусики налево, Валька на диван. А сам я чего-то к окну отошел. Разгон, что ли, взять? И в этот момент слышу, что открывается дверь и голоса в прихожей. Походу, отец ее с корешами. Валька с лица спала, с дивана тоже слетела, похватала с пола одежки и шесть в свою комнату. Мне бы за ней и куда-нибудь под кровать заныкаться, а я как дурак. На балкон. Голый, как был. Насмотрелся фильмов, где любовники с балконов сигают. А у них 4-й этаж. Прыгнешь тут как же. Балкон застекленный, типа лоджия. Но я чувствую, что сразу от холода не помру. А помру постепенно. На балконе столик с пепельницей и здоровенный шкаф самодельный. Открыл дверцу, а там типа кладовка. Полки с банками, грибы, огурчики всякие такие. А полки мне где-то по грудь, а выше пустое пространство. И висит всякая хренотень на гвоздиках. Но тряпок никаких нет. Наготу прикрыть нечем. Ну, мерзну, прыгаю, ноги поджимаю, через щель в занавеске посматриваю в комнату. Кореша расположились всерьез и, похоже, надолго. Водочку разливают. Видимо, слиняли от жен, чтобы выпить в спокойной мужской обстановке. Уходить не собираются. А я остываю потихоньку. И тут вижу, что один из них встает и достает сигареты. И я понимаю, что курить они пойдут, правильно, на балкон. Больше некуда. Ну все, не трындец. И вот в такие моменты соображаешь быстро. В шкаф. Взлетаю на верхнюю полку, ноги расставляю, кое-как втиснул между банками. Сверху потолок упирается, сзади гвозди. Неудобно, аж жуть. Но жить захочешь, еще не так раскорячишься. И только дверцу прикрыл, они на балкон вышли. Продолжают разговор, а один спрашивает: «А что твоя Валька?» А папаша с гордостью: «А с Валькой у меня разговор короткий. Пока институт не закончит, никаких хахалей. Ей сразу сказал: увижу с кем, пусть сразу венок заказывает». И засмеялся так мерзко. А я в шкафу даже дрожать боюсь. Ни одна сигарета в моей жизни не тянулась так долго. Пока они докурили, я проморозился насквозь. Уже как курица в морозилке. Шевелиться ж нельзя. А когда докурили, я понял, что это был еще не трындец, а только цветочки. Потому что папаша сказал: «А че нам в комнату возвращаться? Там душно. Тащите водочку сюда, посидим, так скажем, на свежем воздухе». И вот стою я в шкафу и про себя отмечаю. Вот уже ног по колени не чувствую. Вот выше, вот задница отнялась. Когда меня найдут, реанимацию уже не примет. Сразу на кладбище. Только я раскоряченный в гроб не войду. Ломать меня придется. А эти трое все пьют и базарят. И все на одну тему. Какой Валькин папа крутой. Как он дочку строго содержит. И как хреново придется тому,
кто к ней подойдет на расстояние апперкота. А я все это слушаю, и это очень вдохновляет. Ну, и это был еще не трындец. Трындец настал, когда у них кончилась закусь. И папашка говорит радостно: «Да у меня тут в шкафу чудные помидорчики!» И идет к шкафу. На мое счастье, у него там дверца не во всю ширину, а по бокам, как бы мертвая зона. И мои ноги растопыренные оказались как раз в этой зоне. Трезвый он бы меня все равно увидел, а так нет. Сунул голову в шкаф, точнёхонько у меня между ног, и давай банки перебирать, искать свои помидорчики. А я стою и только думаю: хорошо, что мои собственные помидорчики от холода втянулись внутрь организма, а то бы он их обязательно башкой задел. Каким-то чудом он меня так и не заметил, вытащил банку с помидорами прямо у меня из-под пятки и ушел с корешами обратно в комнату. Даже шкаф не закрыл. Но пока он у меня между ног ковырялся, я 10 раз вспомнил и папу, и маму, со всем белым светом попрощался и у всех прощения попросил. Ребята, посмотрите, у меня голова не седая. Я потом еще в шкафу постоял, не знаю, сколько времени, уже не чувствовал. Можно было и вылезти, но я так задубел, что тело не слушалось. И тут открывается балконная дверь, и влетает Валька в ночной рубашке, бледная как смерть. Кидается к перилам, свешивается вниз и долго что-то высматривает, а потом робко зовет: «Абай! Абай!» Это она подумала, что я с балкона упал или спрыгнул. А действительно, что еще было думать? Я хочу ее окликнуть, но голоса нет. Получился какой-то скрип. Она оборачивается и видит меня на верхней полке. Голова растопыренного, как замороженная лягушка. И из-под мышек гвозди торчат. Она, должно быть, решила, что отец меня поймал, убил и распял внутри шкафа. Потому что побледнела еще больше и стала оседать. Но потом совладала с собой и начала меня из шкафа вытаскивать. У нее плохо получалось, потому что я весь заледенел и не гнулся. Но она все же справилась, приволокла меня в кровать и укрыла одеялом. А когда я чуть-чуть оттаял, она говорит: «Мама звонила, они с папой там заночуют, и сегодня уже вообще не придут. Давай продолжим». И тут настал уже самый полный, бесповоротный трындец. Потому что сколько мы ни мучились, ничегошеньки у меня не получалось. Я только себя между ног посмотрю и тут же вспоминаю, как там папашина голова оказалась. И мне сразу все падает. Надо сказать, что Абай еще относительно дешево отделался. Но следующий Новый год он встречал уже с другой девушкой и вполне успешно, и в дальнейшем не жаловался. Только вот балконы разлюбил навсегда.